Всем здорово, ребят, на связи Юрич, вы на канале Техцентра Автоматика. В этом видео я хочу вам рассказать, ну и по возможности показать, на какие стуки или звуки в своем автомобиле необходимо обращать внимание, после которых вам желательно, а в некоторых случаях и обязательно, необходимо обращаться в автосервис на ремонт. Подопытным у нас будет, ну как образец, вот этот автомобиль, это Land Cruiser Prado 2014 года выпуска с пробегом 102-105 тысяч километров, около того. И как раз я вам покажу наглядно, что может издавать какие звуки, а порой что-то и может не издавать. Но если вы онные услышали, то желательно, конечно, ехать, желательно, конечно, к нам. Ну, в автосервис, да, шутки шутками. Значит, самое интересное, что расскажу я это все с ценами. Вот тут вот подготовил прям заказ-наряд на соответствующие работы, и цены будут относиться к этому автомобилю. Соответственно, вы можете относительно этой машины про свой автомобиль тоже примерно цены узнать, либо позвонив на приемку в Техцентр Автоматику, либо ну, примерно сопоставив, сколько ваш автомобиль стоит относительно этого. Там цены плюс-минус пропорционально будут меняться. Значит, цены пока отложим и начнем с первого. Начнем с хрустов во время медленного движения на вывернутых колесах. Хруст обычно означает щелчки подшипников шрузов. Гранат, другими словами, шрус — это аббревиатура от шарнира равных угловых скоростей. Это одна из частей привода всего в сборе, а точнее внешняя его часть. Поэтому ее называют граната, потому что выглядит как собственно, граната. У него есть, у этого шруза, пыльник. Вот с этой стороны оператор сейчас на своих экранах можете наблюдать. Вот. Причины могут быть абсолютно разные. Например, если рвется пыльник, туда попадает пыль, солидол весь уходит, и подшипники, соответственно, начинают делать, не подшипники, а шарики начинают делать выработку, и вся эта история начинает хрустеть. Чаще всего я вообще на своей практике никак в жизни не встречал, чтобы шрус заклинило или обойму полностью разбило, там колесо стопором встало. Ну, это, наверное, надо ездить на хрустящем шрузе, там, тысяч, наверное, 100-150 километров. Бывает такое, что люди приезжают и говорят, что я уже 20 тысяч езжу, у меня вот так вот хрустит. Ну, это уж у каждого по возможностям, да, желательно, конечно, с такой проблемой сразу же приезжать. Работа не шибко дорогая, в принципе, на любом автомобиле, потому что там никаких особо частей, ну, то есть механика обычная. Еще раз четко по поводу симптомов. Стоите, значит, в статике, включаете там драйв или первую передачу, полностью выворачиваете руль, ну, не прям до упора, ну, практически до упора, и даете газ вперед-назад. Если есть щелчки, щелк-щелк-щелк при вывернутых колесах, вы это, кстати, можете заметить и во время парковки, либо когда сильнее газку даете, выезжаете куда-то на дорогу с поворотом. Соответственно, приговор, скорее всего, шрус. Это просто, чтобы вы могли диагностировать. По поводу цен, значит, на вот эти все работы, связанные с приводами и с гранатами в частности, вообще не особо рекомендуется. Нормальные сервисы не шибко любят менять отдельно гранату, внешнюю часть, ну, шрус, потому что человек со своей, как правило, приезжает, там что-то может не подойти, какая-то длина разная или еще что-то, и, соответственно, придется там заниматься вот этим геморроем в виде сдавания. Поэтому цену назову за замену всего привода, тем более, что она не особо дорогая. 5400 рублей на одной стороне поменять один привод. В случае, если у вас порвался пыльник или только разошелся, из гранаты не хрустят, с ними все нормально, и у вас это дело диагностировали на ранней стадии, то, соответственно, можно просто пыльник поменять. Стоит это 4800 рублей с помощью специального оборудования. Вот и все. Просто, ну, трудоемкость здесь тоже присутствует. Следующее, что может выйти из строя и издавать некоторые звуки, это рулевые наконечники вместе с тягами. Вот они здесь находятся. Как правило, они слышны на автомобилях пониже чуть-чуть классом, там, где похуже шумоизоляция, они чуть попроще, но и на этом автомобиле такая симптоматика может проявляться. Другое дело, что не каждый водитель такого автомобиля это услышит, во-первых. Во-вторых, не каждый может диагностировать и, например, этот звук отличить от звука, значит, шаровых опор, которые тоже, например, поизносились. Поэтому, ну, желательно проводить диагностику раз в полгода, заезжать. Это вообще абсолютно доступная для любого человека процедура. Собственно, это все прекрасным образом диагностируется, даже практически без снятия
защиты двигателя, защиты картера. Симптоматика как проявляется? На этом автомобиле, честно скажу, наверное, только мастер заметит. На каком-нибудь автомобиле попроще либо рулем немного резко подергать с небольшой амплитудой при стоящем автомобиле и могут доноситься от рулевого управления, от трансмиссии вот небольшие стуки. Но это не везде. Опять-таки, повторюсь, на разных автомобилях симптоматика проявляется по-разному в силу, вообще в силу всего. В силу конструкции, в силу производства и применяемых запчастей. Может быть, они там менялись там и так далее. По цене, друзья мои, тяги рулевые с наконечниками на обе стороны или стороны стоят 3800 рублей. Заработая, поменять их. В принципе, доступно даже на этот автомобиль. Следующий стук, звук или симптом, как хотите называйте, он связан уже не только с передней частью, а с задней и передней осью. Стук может исходить из неисправных или изношенных втулок и стоек стабилизатора. Здесь, на этом автомобиле, гидравлические эти стойки стабилизатора, но на большинстве автомобилей, особенно которые легковые, которые дешевле стоят, чем, ну или ниже классом, чем вот этот вот прадик, там они абсолютно механические, абсолютно простецкие. Но, тем не менее, у нас, коли подопытный этот автомобиль, то покажу здесь. Втулки вот тут вот находятся, которые к поперечному стабу, да, подсоединяются, а сама стойка стабилизатора вот она. Опять повторюсь, здесь она гидравлическая, на этом автомобиле, скорее всего, вы не услышите такую симптоматику, к сожалению, а может быть и к счастью. Вот. Но на автомобиле, который, как я сказал, попроще, и там, где она механически устроена, вот на экране можете видеть эту стойку стабилизатора вместе с втулкой, это просто обычный звук, который проявляется уже не на ровной дороге, а на мелкой неровности, либо там, где есть какие-то выбоины. Вот, соответственно, там не успевают отрабатывать эти стойки стабилизатора, и появляется мелкий стук, похожий на то, как теннисный шарик у вас попал где-то назад, и вот по металлу он бьется, такой только с небольшой амплитудой. По цене за замену стойки стабилизатора 1140 рублей на этом автомобиле. Как правило, к ним доступ есть без снятия чего бы то ни было, во всяком случае сзади, спереди, ну, защиту скинуть придется. Следующий звук, который вы можете услышать в виде неисправности на своем автомобиле, это гул. Ну, шум не назвать, именно гул. При езде проявляется он на скорости от 60-70 км в час, когда вы плавненько перестраиваетесь, например, и таким образом переносите нагрузку то на левую, то на правую часть. Естественно, опытные автовладельцы прекрасно понимают, что речь идет о неисправном, гудящем подшипнике ступицы. Неисправность может проявляться как и на передней оси, так и на задней. Здесь, собственно, как раз эта неисправность и ремонтируется в данный момент. Ступица вместе с подшипником снята. Конструкции, опять-таки, у них отличаются. Подшипники, вот старый подшипник, соответственно, здесь его отнимали только что. Вот он старый подшипник, вот он новый, который будет применяться в этом автомобиле. Сама ступица, чуть-чуть поднагретая, сама ступица, вот она находится, она тоже снята. То есть на эту часть насаживается диск тормозной и, соответственно, само колесо, ну, для тех, кто не знает. Вот, симптоматика, повторюсь, очень простая, больше там 60-70, ну ладно, если шумоизоляция хорошая, 80, разгоняетесь, чуть-чуть влево, чуть-чуть вправо, вот так вот, прям в маленьких амплитудах, и вы начинаете слышать либо там какой-то такой нарастающий звук. Соответственно, чем скорость больше, тем звук этот похуже. То есть, если услышали этот звук, здесь уже желательно не тянуть, потому что, опять-таки, в зависимости от массы автомобиля, от степени износа и применяемой запчасти, собственно, подшипник может разрушиться, ну и последствия могут быть здесь плохие. В принципе, с ходовкой зависит, конечно, от самой неисправности, но желательно здесь работы не особо-то дорогие. Вот, соответственно, желательно не затягивать с этим делом. Цена за ремонтные работы по замене подшипника ступицы вот для вот этого товарища встанет, моя волшебная бумажечка, 5700 рублей на одной стороне. Пятый симптом, который может проявиться в виде стука, это стучащий амортизатор. Соответственно, симптоматика это проявляется как спереди, так и сзади, потому что чаще всего они везде есть. Конечно, зависит от специфики, от автомобиля, где-то стоят там пневмогидробаллоны там, и так далее. Там абсолютно другая история. Мы же здесь говорим про обычную вот масляную или газомасляную, да, амортизатор. Вот. Именно внутреннюю часть без пружины, потому что с пружиной вся эта в совокупности история будет называться уже стойкой, да, все в сборе.
Мы же говорим про амортизатор. Опять-таки, зависит от многих факторов. Она может быть неисправна и стучать. При этом на ходу может быть неисправна и не стучать. Зависит от самого агрегата, скажем так, и от того, насколько он уже разрушен. Потому что бывает такое, что на каждом повороте буквально, даже без кочки, пробивает настолько сильно, что аж звон в ушах стоит. С такой поломкой также желательно, конечно, не затягивать. Во-первых, вы сразу почувствуете стук. Да, чаще всего он будет проявляться на поворотах, когда нагрузка на эту часть будет уходить, соответственно, если неисправен амортизатор с левой стороны, особенно передний, то при повороте, например, направо, когда вся нагрузка уходит налево, вы будете слышать стук. Плюс при проезде неровности, особенно если пружины тоже не новые, вы будете слышать стук определенный. И, что самое важное, если вы водитель, который обращает внимание на изменения вот в рулевом управлении, острота управления также, в принципе, будет изменение именно в рулевом управлении. На это тоже стоит обратить внимание в качестве симптоматики. Цена за ремонтные работы чисто на ремонт, на замену одного амортизатора для конкретного автомобиля выйдет в 5700 рублей. Ну и, друзья мои, в завершении что можно сказать? Во-первых, если видос понравился и был полезен для вас, самое главное, лайк можно поставить, там, написать какой-нибудь комментарий приятный в поддержку канала и подписаться на наш канал. Если интересуют какие-то цены более подробные на работы для конкретно вашего автомобиля, в описании есть номер телефона. К менеджерам, пожалуйста, обращайтесь, всегда помогут, подскажут и проконсультируют. И, что еще немаловажно, о чем чуть не забыл сказать, когда производите тот или иной ремонт, связанный с ходовой частью, заменой какой-то частей или же с ремонтом трансмиссии, уточняйте в обязательном порядке у мастера, есть ли необходимость делать развал схождения после этого. Потому что если не сделаете и попытаетесь сэкономить там какие-то 3000 рублей, а именно столько будет стоить в среднем эта процедура вот по Москве, скажем, то можете попасть на просто-напросто резину, потому что из-за неправильной установки колес или при этом при активной езде ее может пожрать. Вы заметите это только потом, когда у вас одна часть, внутренняя или внешняя, будет лысая, вторая с протектором, все, колеса абсолютно на выброс. Поэтому не скупитесь, это поможет вам сэкономить не 1 десяток тысяч рублей. Всем спасибо за просмотр, берегите себя, бодрости духа. Всем спасибо и удачи!